Стреляет. Господи, Это не зеленочка, зеленочка так не горит. нация, да? Я же говорил. Всем по снарядику сегодня. Всем по, по снарядику. По всем дадим. Ой, хорош. И тут бэн. Такий день, такой день. Друзья, витаю вас. Новый день. Снова работа. Чесно скажу, трошечки заїбся, але коли прокидаюсь, то чітко розумію, що якщо не ми, то ніхто не зробить її. І хочу сказати, що щиро вірю в те, що якщо кожен з нас буде гарно виконувати свою роботу, волонтери, командування, піхота, артилерія, танкісти, ну, звичайно скромні коригувальники, то ми обов'язково переможемо. Тому вважаю, що маємо всі старатися. Діду, маю перечуття, що сьогодні буде результат, що сьогодні ми в щось точно попадемо, в щось з москалями. І це наблизить, може не трошки, але наблизить перемогу. Слава Україні! смотрите, там может быть несколько позиций. Они не обязаны ставить сюда в одном и том же месте. Пострел. Есть? Чуть-чуть Есть? Очень близко, но чуть-чуть Давай внимательно приважимся делать. Да? Это черт. Да, да, да. Это прям Шарочка. хороший Отличненько. Пусть туда накидывают. Если они сделают там вот такую. Да, вот. если вот они повторят такую кучу, как, поле? как перед этим. Буде а а это будет вражение Троечка у них отличная. Троечка. троечка у них легла четенько, да. Yeah, it it like. Это прям оно. Да. Yeah. Скажи, sí, что дерево упало, да. Да, это прям попадание в цель. Что-то. Ешь, половина рассыпается. Ты таких, их это, знаешь, Голодные хапает. чуть в сторонку можно, чтобы это тоже видно. Чтобы это не полуложное. Угу. Ну, сложно сказать, смотри. Давай. Стреляет. Блин, стреляет ты... чувак, стреляет. Это... Давай. Да. Это она? Да, да. Надо ее доить. О, панам! Вот я ее спалил. Бля. Мы ее спалили. А ты ее спасет? Спостригай. Сейчас будет и пострел, он перенавелся. Да, на север. И хороший приход Приход? в зеленку вот сюда. Ну, они как минимум обо***лись. Что там? Все нормально? Да, да. Это а... походу. Ага. Таксис, поднимаем, дрон. Вертушки отработали. Друзья, сегодня день украинской Державности Что это на... Здесь прилеты прям такие а... Трескучие москалі наші и смарт не хочет <р声> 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 Как говорится, что я им заработал Что я им заработал да. Оженька, Плюс Плюс А, да, Всем по снарядику сегодня. Всем по снарядику по всем дадим. Куда я... А что? Эту? Давай. Пострел. Oh, о, Что Это не зеленочка. Зеленочка так не горит. Ой, хорош, хорош. Там походу, там походу что-то на Хорош, не... Взрыв. Детонация, да? Я же говорил, что Вот это красота. Ой, хорош. Да, стволка, да? Да, стволка горит. Детонация еще, БК. Еще. Цель! Так, сейчас, сейчас, сейчас. Детонация БК. Стволка. Сейчас два повторит. Не надо повторять, Надо пересвести севернее. Северный. оно в линии, понял? Давай оно вот новые координаты. Привяжись. Да черный дым! Да ну, это из поля черный. Ладно, спокойнейшие хлопцы. Молодцы, все молодцы. А я боялся уже реально сглазить, я уже думаю, тану. И тут бэм! Не Помітили артилерію ворога, підкоригували, навали і підкоригували туди вогонь. Пряме влучання, возгорання, детонація БК. Ціль уражена. Сморі Я думаю, що ось це ну-ка, Давайте трохи вниз. телефон. Видосики смотрим. Показывай. Слышишь, где твой Терра Шеврон? Я не понял. Да он постирал лубокс. Да, одеть. я постирал лубокс и не одел. <фиф> такий день, такий день. А ну проблем. Сейчас проработать, смотри. Я буду на разных видео, типа, с разными... Да-да-да-да-да. И, знаешь, прискипливые при аналитики видео такие... Смотрите, на двадцатой секунде он сидит да, да, с таким да, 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 шевроном, да, да, да. а с, с таким... Так жить нельзя. Держи. Натерли экран, мёрту. Угу. Работает? Вон, смотри, опять эта машина блюкует. Mm -hmm. Сделай спринт. Сейчас е туда, пацаны. О, есть, хороший. уголок. За посадку сразу где-то туда, да. Может, чуть-чуть южнее. Так, огонь. Вои. Огонь, был, пацаны. С огоньком был. О, ага. детонация. И хорош, хорош. Вот походу в эту северную. Вот сюда. Не уважаю, что уже достать. Нет, Нет надо еще. Спасибо, друзья, Лукаруш. Недалеко. Нет, не дома. Очень хорошая. Згорілася взагалі чітненько. Снімаєш? Що? що сталося з артилерією? Її прогнали. Прогнали і немає більше. Угу. Ось так от.